Онегина явление у Лариных произвело на всех большое впечатление и всех соседей развлекло. Пошла догадка за догадкой, все стали толковать украдкой, шутить, судить не без греха, Татьяне прочить жениха. Татьяна слушала с досадой такие сплетни, но тайком, с неизъяснимою отрадой, невольно слушала о том, и в сердце думала, зародилась, пора пришла, она влюбилась. Что, Таня, что с тобой? Скучно поговорила с тобой. О чем же, Таня? Я, бывало, хранила в памяти немало старинных былей, небылиц, про злых духов и про девиц. А нынче все мне темно, Таня. Что знала, то забыла. Да, пришла худая череда, зашибла. Расскажи мне, Надя, про ваши старые года. Была ты влюблена тогда? И полно, Таня, ведь лета не слыхали про любовь, а то бы согнала со света меня покойница свекровь.
Как же ты венчалась, Ваня? Так, видно, Бог велел. Мой Ваня моложе был меня, мой свет, а было мне 13 лет. Недели 2 ходила сваха к моей родне, и, наконец, благословил меня отец. Я горько плакала со страха, мне плачем козу распили, да с пением в церковь повели. И вот ввели меня в семью чужую, да ты не слушаешь меня. Няня, няня, я тоскую, не тошно, милая моя, я плакать и рыдать готова. Дитя мое, ты не здорова? Господь помилуй и спаси. Чего ты хочешь, попроси? Я не больна, Дай кроплю святой водой. я не больна, я, знаешь, няня, влюблена. Господь с тобою. Я влюблена. Сердечный друг, ты не здорова? Оставь меня, я влюблена. Скорее, оставь меня одну. Дай, няня, перо, бумагу и столько лет. Скоро я буду, прости. И чего же более, что я могу еще сказать? Теперь я знаю, вашей волей меня определением наказать. Но вы к моей несчастной доле, хоть как в жалости храня, не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте моего стыда, не узнали никогда. Да, надежду я имела, хоть редко, хоть неделю раз, деревья наши видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить и потом все думать, думать об одном, день и ночь милой встречи. Но говорят вы нелюбим, уши и деревья, все вам скучно, а мы ничем не крестим, хоть с вами радует простодушно. Зачем вы посетили нас, уши забытого селения? Я никогда не знал вас, не знал горького мучения, души неопытное волнение. Смири со временем, как знаю, по сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой нет никому на свете, не отдала в сердце я. Того, что на суждено свете, того ли небо я твоя. Жизнь моя была залогом, свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом, до гроба ты хранитель мой. В сновидениях не являлся, незримый ты мне будешь мил, ты чудный взгляд меня одарил, в душе твой голос расставался. Давно, нет, это был не сон. Чуть вошел, я вмиг узнала, вся обомлела, запылала, и в мыслях молвила, вот он, неправда я тебя слыхала, ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала, или молитвой услаждала, тоску волной души. И в это самое мгновение, не ты ли, милое видение, прозрачной темноте мелькнул, вникнув тихо из головы, не ты ли с отрадной любовью, слова надежды не шепнул, кто ты, мой ангел или хранитель, или коварный искуситель? Мои сомнения разрешили, быть может, все это пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю, пред тобой слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна, никто меня не понимает, рассудок мой изнемогает, молча гибнуть я должна, я жду тебя, единым взором, надежды сердца оживи. И сон тяжелый перерви, увы, суженным укором. Кончаю, страшно перечесть, стыдом и страхом замираю, но мне порукой ваша честь, смело я из себя вверяю. Что было следствием свидания, увы, нетрудно угадать. Любви безумные страдания не перестали волновать. Молодой души, печали жадной, нет пуще страстью безотрадной. Татьяна бедная горит. Увы, Татьяна увядает, бледнеет, гаснет и молчит. Ничто ее не занимает, ее души не шевелит. Качая важно головою, соседи шепчут меж собою: пора, пора бы замуж ей. Вижу все, вас оскорбить, печальной тайны объяснений, какое горькое презрение ваш гордый взгляд изобразит. Чего хочу, с какой целью, открою душу вам свою, какому склонному веселью, быть может, повод подаю.
Случайно вас когда-то встретив, вас искру нежности заметив, я ей поверить не посмел. Привычке мило не дал ходу, свою постылую свободу я потерять не захотел. Еще одно нас разлучило, несчастной жертвой Ленский пал. Ото всего, что сердцу мило, тогда я сердце оторвал. Чужой для всех ничем не связан. Я думал, вольность и покой, замена счастью. Боже мой, как я ошибся, как наказан. Нет, поминутно видеть вас, повсюду следовать за вами, улыбку, движение глаз, ловить влюбленными глазами. Понимать вам долго, понимать, душой все ваше совершенство. Перед важным оком замирать, глядеть и гаснуть, вот блаженство. И я лишен того для вас, тащусь повсюду на удачу. Мне дорог день, мне дорог час, а я в напрасной скуке трачу судьбой считанные дни. И так уж тягостны они. Я знаю, век уж мой измерен, но что продлилась жизнь моя, я утром должен быть уверен, что с вами днем увижусь я. Боюсь в мольбе моей смиренной увидеть ваш суровый взор, затея хитрости презренной и слышу гневный ваш укор. Когда вы знали, как ужасно томиться жаждой любви, пылать и разумом сейчас смирять волнение крови, желать обнять у вас колени, изрыдав ваших ног, излить мольбы признания пени, все, что выразить бы мог. А между тем притворным кладом вооружать и речь и взор, вести спокойный разговор, глядеть на вас веселым взглядом. Но так и быть, я сам себе противиться не в силах воли, все решено я в вашей воле и предаюсь моей судьбе. Больно встаньте, нужна вам снится откровенно. Онегин, помнит тот час, когда в саду владела нас, судьба села и так смиренно, урок ваш послушала я. Сегодня очередь моя. Онегин, я тогда моложе, и лучше, кажется, была, и я любила вас, и что же, в сердце ваше не нашла, какой ответ от моей страсти. Неправда ли вам было новая смиренная девочка любовь, и нынче, Боже, стынет кровь, как только вспомню взгляд холодный и эту проповедь. Но вас я не винил, в тот страшный час поступили благородно, вы были правды давно, и благодарны всей душой. Тогда неправда в пустыне, вдали от цветной молвы, и вам не нравилось, что с ними меня преследуете вы. Зачем у вас я не приметил, не потому что в высшем свете теперь лежат страшна, что богатая не знак, потому сражениях известен, что нам зато ласкает двор, не потому что мой позор теперь у всеми был замечен, и мог бы в обществе принести вам согласнительную честь. Я плачу. Если ваши тайны не забыли до сих пор, то знайте, колкость вашей бразни, холодный строгий разговор, когда в моей лишь было власти, я приспосла убитной страсти, к этим письмам и слезам, к милым величествам мечтам. Тогда имели хоть жалость, хоть уважение к летам, а нынче, что в моим ногам вас привело? Какая малость, как с вашим сердцем немом, чувство мелкого врагом, а мне, Онегин, пышность эта, постылая жизнь ушла. Мои успехи вверху света, мой модный долгий вчера. Что в ней, сейчас отдать рада, все это лето ж маскарада, все этот блеск и чул печаль. Запомнит мистерник сад, наши бедные жилища, стили стали в первый раз, Онегин, видела я вас. За смиренное кладбище, длиннете крест дверей, с бедной няней моей. А счастье было так возможно, так близко, но судьба моя уже жена. Неосторожно, быть может, поступила я. Меня слезами заклинаний молила матушка бедной Тани, все это в душе ей равны. Я вышла замуж, важную для вас, прошу меня оставить. Я знаю, в вашем сердце есть и гордость, и романтизм. Я вас люблю, к чему угодно, но я другому отдана, и дружить ему верна.